свою голову. Инициатор аккуратно переводит упражняющихся в одну из поз спящей собаки и пытается переключить на себя исполнительницу для уменьшения мощного энергетического воздействия на переднего партнера. Для этого следует зацепить ногу исполнительницы и хотя бы частично переключить энергетику ее тела на себя. Тем самым уменьшается сила энергетического воздействия на переднего партнера. Вторая точка перевода энергии на инициатора через руку. Перевозбужденная энергия исполнительница требует успокоительных приемов. Передний партнер стал восстанавливаться, поэтому можно переключить исполнительницу на него. Похлопываниями, массажными движениями облегчается проход сексуальной энергии по телу. Инициатор упражнений интуитивно определяет участки. Он руководствуется своими ощущениями, а также простейшими приемами пальпации, определяя состояние тканей на ощупь. Постукиванием инициатор упражнения провоцирует подъем энергии инь вверх по телу исполнительницы. Наступил момент разрядки.